17 квітня у великій залі слов'янського виконкому відбулася чергова зустріч нещодавно обраного керівництва проблемного комунального підприємства Словміськводоканал із трудовим колективом. Зібрання передбачало звіт генерального директора та його команди про виконану протягом півтора місяця роботу по стабілізації ситуації у майже з у водоканалі. Ми почали з того, що проводимо інвентаризацію, проводим э, свое внедрение системы, которая не работала у вас на канале. Я просто назову фонд заработной платы за март месяц, который мы должны были выплатить. Это миллион четыреста восемнадцать По факту, по факту, за март месяц мы выплатили миллион три Это чуть больше 80%. процентов по заявлению выплачивалось и по юстиционным искам. Те, кто не подавали, частично получали тоже деньги. На відміну від попереднього генерального директора, Олег Марченко активно співпрацює з ініціативною групою, основними вимогами якої залишаються погашення заборгованості по зарплатні, забезпечення робітників спецодягом та скорочення штатної кількості керівного складу водоканалу. Незважаючи на озвучені позитивні зрушення, трудовий колектив виказав незадоволення певними діями нової команди керівників. Тож зустріч продовжилась на емоційній ноті. От у нас економія По одній машині, яку взяли у горводоканал, на дотацию она стоит там. Вот. На за 15 дней 1641 километр. Горючего израсхода на 120 литров. Машина, которая стоит под этим самым, под водоканалом. Под водоканалом стоит. Вот. А у нас люди берут на велосипед и звездку, которую дали команду пробелить эти самые бордюры. И он на велосипед грузит. Берут на работу человека, не спрашивают у коллектива, можно заплатить ему столько, этому человеку, не спрашивают, а сразу дают ему такую-то сумму. Взять этого снабженца, взять этого волонтера, которого взяли, и спросить, какие суммы они получают. У нас в гараже нет, у нас крылья отваливаются в машинах, глушители или негодные, все. Взять человека, заплатить ему нету у нас денег, нету. А взять снабженца там или еще кого-то там и обеспечивать его горючим и т.д. и т.п. На это у нас денег находятся. Пожалуйста. Я водителем работаю, да. У меня обязанность водить машину. Слесаря сидят, их не обязанность за... дым Обязанность волонтера. Какая, що він діє, я не знаю. 9 тисяч то что-то по чому, вот я його вижу перший раз или второй раз. Какая обязанность у волонтера? Наскільки я знаю, волонтер – це той человек, который безвозмездно помогает людям. Слово тримає згаданий колективом волонтер Ігор Прибосний, місія якого з самого початку була розібратися у фінансовій діяльності водоканалу для того, аби віднайти слабкі сторони та шляхи виходу з кризи. Я находился на проверке совершенно бесплатно, о чем есть договор с исполняющей обязанности на тот момент с Алексеем Родионовичем. Было заседание комиссии в составе мэра, здесь присутствующего, его заместителя по ЖКХ, комиссии, которая состояла из депутатов городского совета и нашей команды, которая проводила эту самую проверку. Наши выводы по состоянию водоканала сошлись полностью. И было предложено, раз вы предлагаете какие-то э, действия по выводу водоканала из этой, так называемой, скрупной ситуации, то берите и делайте. А поскольку я еще являюсь э, членом громадской организации объединения «Самопомощь», девиз которой так и звучит, то я дам свое согласие на то, что я пойду работать в водоканал и буду делать все для того, чтобы водоканал стал... Как минимум, самоокупаем. Я занимаюсь финансами на водоканале, я занимаюсь распределением, контролем и управлением. Трудовий колектив, який в принципі підтримує нового генерального директора, виказав свою недовіру його команді, яка нагадаємо, взялася за чотири місяці стабілізувати ситуацію в міськводоканалі та за цей період зрівняти прибутки та витрати підприємства. Олег Марченка наполягає на тому, що досягнута в короткі терміни в рамках антикризової програми, зроблена саме завдяки його команді фахівців. Серця генеральний навіть запропонував будь-кому з бажаючих посісти його місце. Так. Я пришел с этой командой, и я уйду с этой командой. Если вы доверяете мне, а я доверяю своей команде. Если вы не доверяете моей команде, значит я ухожу со своей командой. По Уголовному кодексу, статья 175, за невыплату заработной платы более месяца возбуждается уголовное дело. А поскольку вы уже второй месяц не выплачиваете за зарплату, значит в ближайшее время люди подадут в прокуратуру или в суд, и возбудят уголовное дело по факту. Да не выпадут не пробиваться а по факту. Вы те люди, которые в это самое пришли новые, вы им оклады повысили на мом. Я работаю э, начальником очистных сооружений уже 30 лет. У меня как был оклад, так он меня остался оклад. И я меньше получаю и начальники служб, которые начальник из служб основного производства. Запомните раз навсегда. Это структура, которая основная в этом канале. Отвечаю вам по целевым использованиям. Денег из полкома я никаких не получал. И то, что вам сказано, миллион девяносто с чем-то мы заплатили, вы тоже можете прийти проверить в бухгалтерии. Это все есть явные цифры. Пожалуйста, приходите проверять. То, что вы меня обвиняете в коррупции, я предлагаю вам с понедельника принять у меня дела как генеральный директор. Я слагаю свои полномочия. Наприкінці зустрічі розставити всі крапки над і взявся заступник Слов'янського міського голови Андрій Білозьоров, від якого пролунала заманлива пропозиція. Найголовніший головний вопрос, з яким ви всі сюди прийшли, це вопрос погашення заробітної плати. Да, да кому-то не нравится, що считаються ковши, кому-то не нравится, що закупається не там, где раньше метал, кому-то не нравится, но, поверьте, то, что делается, делается для вашего блага. Понятно. Вы сейчас этого не ощущаете. По одной простой причине. у вас долги по заработной плате. Это есть решение. Есть деньги, которые предусмотрены бюджетом прошлого этого года на погашение задолженности кредитной перед Мировым банком. В среду депутаты собираются на внеочередную сессию. На этой внеочередной сессии они голосуют за изменение назначения этих денег. И 7,5 миллионов отдаются городоканалу для Чергу виконуючий обов'язки слов'янського міського голови Олег Зантов зазначив, що з приводу 7,5 мільйонів ситуація поки неоднозначна. Над цим питанням треба працювати. Що ж до роботи Олега Марченка та його команди, треба дозволити їм допрацювати 4 місяці, а вже потім визначатися з успішністю їх діяльності.